Доброго дня шановні глядачі. Значить, Закінчився в мене сьогодні робочий день і вирвався на пару часиків вже шоста година. О, вирвався на пару часиків на свою корчму. Значить, хожу, опять, вокруг да около і перший сигнальчик. Перша монетка. Ну, не з перший сигнальчик, там шмуртя каша трохи вже накопав. Дві гільзи, проволки. Ну і перша монета. значит, ну, тут, как всегда, две копейки Александровский. О, 13 -го года года меня еще не восемьсот 1813 рік. Хорошо. Купаем далее. Так, дивимся, наступная знахідка. Что-то... Ага, Була, мабуть, пуговичка або конінка. Коротше, треба чистити. Ребята, не везе мені з тим полем, тільки <смас> хороші знахідки. Все, але вітер. Коли б не приїхав я сюди, тут таке дме. Не знаю як там буде звук на відео. Ладно. Шкаем далее. Так, следует. Знах, знахідка, Снова монетка. Копейка Александровская. Правда, убита тоненько. Капец. Ладно. Все одно знахитка. Копаем далее. Так, ребята. Попались советики. Значит. Две копейки 26 шестого года. Хорошо. Шкаем далее. Так, ребята, пришел сигнал. Хороший сигнальчик. Значит, вроде бы должна быть медная монетка. Сейчас попробую в онлайне достать. Mm -hmm. Трошки Опять. Короче бывает такая монета або знахидка вот и думает, что глубже-глубже, а она пинпойнтера не но... поэтому приходится вручную. Так, что тут, тут -то... о, ребятки, монетка, Копеечка, наверное Александровская. Да, она сама. Так, ладно. Хорошо. Шкаем далее. Так, ребята, следующая находка. Это, наверное, бубенчик. Поломанный, правда? Ну, короче, какая-то такая приблуда. Хорошо. Шукаем далее. Так, ребята. У нас уже сила за горизонт. А на это даже не верится. Короче, пишу сигнальчик хороший, монетный. Значит, выпала монетка. Там одна копейка. 1855 года. Это вроде бы ага, да, Александр II. А. и с этой ямки выпал жмоток тряпочки. Разложил. А это прокурец, который чипляется на машину. Так, ну и все же получилось для самой машины. Значит, давайте подведем сразу же что у меня сегодня получилось. Значит, бубенчик, ну, либо, не знаю, короче, похоже на бубенчик. О, такая штука мидна. Потом две копейки Александровский. 1813 руку. Две монетки по 1 копейки Александровские. Значить 2 копеечки 1926 року Совети. Ну і якась приблуда. Незрозуміло, вдома треба чистити. Ну що, нормально, більше двох часів походив. 5 монеток, 4 царських. Хороший результат. Сюди вже на цю корчму точно я вже не приїду в цьому році. Приїду вже, мабуть, осінь, як пішов глибоко переурить поле. Ой. Ну, Їздить, їде ще, копати. Так що буду їздити, буду знімати, показувати. А зараз дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, чекайте на нове відео. Всім бажаю. В саму першу очередь мирного неба над головою і удачі! Щасливо!